В целом, ну, началось как? Я заселился, то есть э, реально, ну, рос я под балконом орех, ну, который ветками мне там по окнам бил, все остальное, ну, то есть много не было. Вот сделали собрание все мы, жители, и решили, что да, давайте организовываться уже так, чтобы, знаете, чтобы это было навсегда. Вот собрались, организовали мы свое общество. Вот первым долгом начали думать об этом. Сегодня до вашего местечка Не соромно запросити навіть із Європи, тому що красу, яку ви тут навели вашими руками, вашими стараннями, можна показувати, на ній можна вчитися, і низький уклін усім вам, жителям цього містечка. ты сможешь усе.